Здравствуйте, дорогие друзья! Добро пожаловать на нашу домашнюю кухню. Самые хрустящие, сладкие, воздушные – все это про пирожные с названием шу. И несмотря на свое французское происхождение, делаются они из очень простых и всем доступных ингредиентов. Прекрасное заварное тесто с хрустящим покрытием, а внутри чудесный крем. Итак, сегодня мы готовим заварные пирожные шу. Кстати, с французского шу переводится как качан, или точнее качанчик капусты. Итак, готовим. В небольшую удобную миску я кладу сливочное масло комнатной температуры, сахар и все объединяю кулинарной лопаткой. В масляную смесь я просеиваю муку и окончательно все перемешиваю. У меня получилась вот такая однородная масса, которая называется кракелин. Она мне нужна для того, чтобы сверху покрывать пирожные. Теперь я кладу ее на лист кулинарной бумаги, накрываю другим листом и раскатываю скалкой. Кракелин я раскатал до толщины приблизительно 2 мм, а теперь на несколько минут уберу его в морозильную камеру. Застывший кракелин я достал из морозилки и теперь нарезаю его на шайбы. Кракелин, нарезанный на шайбы диаметром по 5 см, я убираю в морозильную камеру, а сам начинаю готовить заварное тесто. Готовим заварное тесто. Для этого в сотейник я наливаю в равных пропорциях воду, молоко, добавляю сливочное масло и щепотку соли. Сотейник ставлю на плиту, которая у меня работает на среднем огне, и довожу до кипения. Как только смесь закипит, я ее тут же уберу с огня. Смесь закипела, и я убираю ее с огня. Быстро высыпаю муку и также быстро ее перемешиваю. У меня должна получиться однородная масса. У меня получилось полностью однородное тесто, и теперь я его поставлю буквально на 1 минуту на горячую конфорку и буду размешивать до тех пор, пока на дне моей кастрюльки не появится небольшая пленка. Полученное заварное тесто я перекладываю в миску и даю ему немного остыть. В слегка остывшее тесто я частями вливаю яичную смесь и смотрю, чтобы тесто стало однородным и гладким. Тесто с лопатки должно свисать вот таким вот птичьим клювом. Обычно на такой объем теста уходит приблизительно 3 яйца. Теперь я тесто перекладываю в кулинарный пакет. Отсаживаю тесто на противень, высланный перфорированным ковриком. Диаметр приблизительно 5 см. А сверху я наши пирожные накрываю
кракелином, который я достал только что из морозилки. Будущие пирожные я убираю в духовку, разогретую до 190 градусов, ровно на 15 минут. Через 15 минут я понижу температуру духовки до 170 градусов и буду выпекать еще 15 минут. После того, как пирожные запеклись в духовке, я ее выключаю, слегка приоткрываю дверь, но булочки не достаю из духовки. Я даю им там немножко побыть. После этого я их выну и проделаю снизу дырочку для заполнения кремом. Любым удобным острым предметом я делаю дырочку в дне пирожного. А вот так пирожное выглядит в разрезе. Внутри, как вы видите, полость, которую мы будем заполнять кремом. Готовим крем-дипломат для пирожных. Для этого молоко я уже поставил греться на плиту, а в яичные желтки я добавляю сахар и размешиваю венчиком. Добавляю ваниль и кукурузный крахмал. Окончательно все перемешиваю. В полученную смесь я 3 частями наливаю теплое молоко и продолжаю размешивать. Полностью размешанную смесь я переливаю обратно в сотейник. А сотейник ставлю на плиту. Помешивая, я доведу крем до густоты, чтобы он слегка блестел. Все, крем загустел и заблестел, он полностью готов. Теперь я его перекладываю в миску. Миску с кремом я накрываю в контакт пленкой и убираю ее в морозильную камеру приблизительно на 15 минут, чтобы крем остыл. А сам холодные сливки начинаю взбивать венчиком. В сливки добавляю немного сахара и окончательно их взбиваю. Заварной крем застыл, а теперь частями его объединяем со взбитыми сливками. Полученный крем я переложил в кулинарный мешок и теперь наполняю им пирожные. Вот такие замечательные пирожные шу с хрустящей корочкой, с большим количеством крема получились у нас. Если вам понравился этот рецепт, готовьте, это будет очень вкусно. Ну а я, дорогие друзья, сегодня прощаюсь с вами. Если вам понравился наш рецепт, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на наш канал. Пока!